Если трудно дышать и мучает кашель, то на помощь придет врач-пульмонолог. Он может поставить диагноз, пока вы просто дышите. Это нужно проверить на себе. Вперед, Мила! Здравствуйте, это Мила, а я Вика, детский детектив программы «Город здоровья». Добрый день. Меня зовут Алексей Михайлович Банков. Я врач-пульмонолог, а также аллерголог-иммунолог медицинского центра СМ-клиника. Мы с Милой проведем расследование в вашем кабинете. А что это за чемоданчик? У моего друга Джеймса Бонда такой же, но вы же врач. Это спирограф. Он позволяет изучить твои бронхи и легкие. Хочешь узнать жизненную емкость своих легких? Конечно. Пойдем. Это спирометр. Он очень чувствительный и позволяет измерить силу твоего выдоха. Ты делаешь глубокий вдох, затем вставляешь трубку в рот и резко выдыхаешь. Запомнила? Да. Уже можно? Можно. Следующим исследованием мы оценим, сужены ли бронхи или нет. Делается глубокий вдох и резкий выдох. Первым исследованием мы определяем, есть ли в бронхах какое-либо препятствие. Это может говорить о каком-либо серьезном заболевании. Но здесь все в норме. Вторым исследованием мы определяем, сужены ли бронхи или нет. И для этого мы используем пробу с бронхолитиком. Проба делается так. Мундштук вставляется в рот, затем глубоко выдыхаешь, и на вдохе я забрызгиваю лекарство. Этот прибор называется спейсер. С его помощью лекарство полностью достигает легких. А сейчас мы повторим исследование. При хронической обструктивной болезни показатели спирографии практически не изменяются. При астме, наоборот, резко возрастают. Твои показатели в норме. Здорово. Ой, а это что за баночки? Это ампулы с аллергенами. Дело в том, что астма очень часто связана с аллергией. И для этого мы проводим кожные пробы. Но этот метод несовершенен. Поэтому сейчас все исследования проводятся вне тела человека. По результатам анализов мы получаем респираторную панель. Значения аллергенов не должны быть выше порогового значения 0,34. Если значения превышают 100, это значит исключительно высокий уровень аллергенов. Человек, если съест аллерген, может погибнуть. Если есть аллергия на мандарины, то даже одну дольку нельзя? Лучше не экспериментировать. Аллергия – это сбой в защитной системе организма. И как она работает, мы до сих пор до конца не знаем. Бедная Мила, придется мне съесть все твои конфеты. Вдруг у тебя на них аллергия, а вы прошли проверку детского детектива. Оказывается, наш организм умеет разговаривать. А чтобы быть здоровым, нужно его слушать. Мы с Милой обязательно вернемся в СМ-клиника, чтобы проверить для вас новые кабинеты.